живу упала потеряла сознание думала что ракета на завод прилетела доползла вот потом пришла в себя и, и плачу стою вижу что выносят людей потому что я это пережила все когда вот нас же тут все квартиры побила мне показалось что опять взорвалась во дворе больницы не могла встать уже, и костыль не могу найти, и ничего. Думаю, надо бегом убегать, бо вторая взорвется, потому что уж уже было так. Да. Я вылезла, он сосед, спасибо, его жинка, меня тут по двору перетянула, а то и убила. но взрыв был сильный, я вам честно говорю, очень сильный. Я думала, что это ракета. Молодец. Видите, на втором, на третьем этаже окна повылетали. Ну вот, проходили, и тут люди говорят, женщину вынесла ногу, оторвала у нее.